Ігор, добрий день, добрий день. добрий ранок. Чи чуєте ви з нас? Так, да, так, да, я слухаю вас, прекрасно. Скажіть, будь ласка, яка ситуація наразі у Донецьку власне із захопленою телерадіокомпанією? Вчора проходив адміністрації мітинг. Що-то сподвигло групу літ, чоловік 200-300, Розвернулись, пішли на наше одно слово телевіді. которая расположена на улице Куева 61. Вот. Пришли туда, высказали свое мнение о несогласии, скажем так, с редакционной вещательной политикой телеканала и попросили подключить вещание одного из российских каналов. Вот. Никаких силовых столкновений не было. Значит, основная часть людей находилась на улице, внутрь зашли так называемые, э, ну, как они называют себя, активисты. Вот. Ну и на данный момент ситуация такая же. На месте находятся сотрудники милиции, которые обеспечивают охрану общественного порядка, чтобы, скажем так, не допустить эскалации конфликта и вор ворота, которые могут быть перевести там, в какие-то драки, не дай бог, конечно, кровопролитие. Ігор, я перепрошую, дуже поганий зв'язок, я вас майже не чула. Скажіть, будь ласка, чи вдалося власне, людям, які захопили телерадіокомпанію, повернути у мережу російські телеканали? І, власне, чи вам вдалося звільнити від окупантів, скажімо так, телерадіокомпанії? Я говорю, вони нікого не захватували, а прийшли просто виразити своє мнення про те, що вони недовольні з редакційною політикою телеканалу. И чтобы подключили в эфир, который транслирует 27-й наш канал, государственное телевидение, один из российских э, телеканалов. Вот. Каких-то силовых конфликтов не было. И на месте, я говорю, находятся сейчас сотрудники милиции, которые смотрят за охраной общественного порядка, чтобы не допустить, э, я говорю, каких-нибудь... є колос і конфліктів, не дай бог пере, который могут перерости в драки там і більш серйозні конфлікти. Скажіть, пожалуйста, які саме телеканали просили увімкнути? Е, по-моєму, речь идёт о телеканале 24 Россия. Лише цей телеканал. А, чи, а скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація по Константинівці? Там група невідомих осіб захопила власне будівлю міліції. Ну, значить, Человек 20-30 вооруженных с автоматическим оружием подъехали в 6 утра к городделу милиции Константиновскому, э, проникли внутрь, э, на место независимого выехало руководство городдела. Вот на данный момент, я разговаривал буквально 20 минут назад э, с сотрудником, ответственным руководство. Э, человек 5 остается в здании, а именно в кабинете у начальника городского отдела милиции которым они ведут э, переговоры. Значит, стрельбы не было, э, жертв пострадавших нет. Э, после этого основная часть <тых> тех, которые приехали, людей вооруженных, э, убыла на э, исполком Константиновский, э, где, э, по нашим данным, сейчас э, строят так называемые баррикады. Спасибо вам большое за информацию. Скажите, пожалуйста, что у нас появилась информация, что захоплена мисс Краду у Краматорска, у Константиновца, прошу. Это действительно информация? Да, я сказал вам, что они после Городдела, основная часть людей этих вооруженных поехала в Константиновскую городскую администрацию. Скажи, пожалуйста, почему вы, э, вы никаким чином не арестовываете этих озброєних людей, которые ходят по улице, не знаю, не намагаетесь их затримать, зрешто? Ну, это, скажем так, философский вопрос. Но, как показывает практика, более весомых результатов удается достичь, когда ведутся мирные переговоры, а не вводится силовой вариант. По крайней мере, мы видели по Артемовскому, у нас был пример, когда 10 человек охраняют там соляную шахту, чтобы оттуда не вывозилось оружие. Вот. Была попытка предпринять силовой вариант, как говорится, их разгона, и через буквально 15-20 минут на месте уже стояло около 500 человек. Как и здесь, понимаете, если мы сейчас спровоцируем их какими-либо действиями, то мы боимся, что будет большое скопление людей, и это может привести в более серьезный конфликтной ситуации. Если мы будем застосовывать оружие против работников милиции, я думаю, у них будет больше проблем с законом, чем... Я повторюсь, что оружие не применялось против ни сотрудников милиции, ни мирного населения. Ни на телевидении, ни в Константинов. Прекрасно. Але в Краматорську вже, бачите, постраждав власне один ваш співробітник. Легко поранений представник СБУ. Ну, СБУ, ну, Ви розумієте, це друга організація, я не можу відповідати за СБУ. Добре, дякуємо вам за інформацію. У будь-якому разі тримайтесь.